Слушаю вас, здравствуйте. Конечно, нет. А вот какой цвет? Белый, черный? Минут 30. Быстрее, на минут 20. 15. Да, реально. Ну давайте сейчас потихоньку сделаем. Только что его варили? Ну да. Он вот так вот рассыпал? Прям четко на экран. Вам качество какое? Китай копия? Ой, Китай оригинал. Оригинал сколько будет стоить? Оригинал будет 4000 стоить. Копия 2600. За оригинал? Дешево очень. Какое качество? Китай оригинал? Ну, давайте оригинал.
хочу пожаловаться на женский коллектив, в котором приходится работать. Я один мужик там. Они меня заставили по полностью эти дни 32 дня в месяц. А раз в месяц вместо месячных... И у нас в студии находится Лилька. Лиля, привет. Тебя называют Лилька? Дразнит, дранит, это косая или рябой, да, а Лилька это нормально. А как тебе, ты что, муж твой или там бойфренд, как он тебя называет? Лилечка. Даже есть песни, стихотворение у Сергея Бабкина есть песня, называется Лилька, очень классная, кстати. Это ничего не оскорбление, по-моему, наоборот. Да, подумай, Лилька. Не знаю, мне такое. Мне даже иногда больше нравится, чем Вот. Елена. Ну давай, Лиля, ты крутишь барабан, попадаешь на разные сектора, там разные задания и выполняешь. Крути барабан. Сектор Химчик, землю русскую. И вся сцена будет на протяжении 30 секунд говорить как кореец. Давай, ты передаешь любви. Нет, ты его высокий сегодня. Или у тебя. Ну, любви признаешь. Готовы ли? Давай, да, признаваться в любви Владивостоку и России. Поехали. Не-не-не, на корейце, Стой. на корейце. Ты на корейском языке же, в этом смысл основной. Это признание любви. Давай, Лиль. Давай. А 4. Чешский. На немецком, по-моему. Да, элемент немецкого наступил. Ну, Лиль, ну ты чё? Ну ты чё? Смотри, я сейчас... Как ведьма. Все уже попробовали. Да. Хорошо. Полиция давит на себя вот так. Давай, если ты сейчас не справишься во втором секторе, то все, не Своей карьере. Давай, крути барабан. Сектор. Это у меня? Смотри, сейчас Лилия будет на протяжении 30 секунд. Это самое серьезное шоу. Лена Корнеев, прощай. Пока. Андрей родной. Да, пойму. Хватит ворчать, тебе говорят, весь
Сын по кличке Тиран, да. И родители назвали. И рядом с ним Полина Кудряшова. Вот те два. Услышимся завтра в 11. Пока. Ничего тут нету. Серега, ни бумаги, ни этой. Все чисто. Может, какая-то стенка пластиковая обломалась. Что-то что происходит. А? Что-то же с ним происходит. А что, двигатель пипец, да и все. Он подгреться не должен. Это плохо, что они не разборные ни хера, блядь. Надо только, блядь, менять. Конечно, грязный, блядь. Не мыли его никогда. А? Сейчас попробую без этой включить. Без всего. Без этих всех защит. Надо только его закрепить, блядь, как-то. Так, пойду я руки сначала помою.